Хочется прочесть свое любимое стихотворение Некрасова. Отрад видеть, что находит порой хандра и на глупца, что иногда у морщины сводит черты и пошлого лица, без благородной скуки тайной и на искривленных губах какой-то думы чрезвычайной печать ложится. Что в сердцах и тех, чьих дел позорных повесть пройдет лишь в поздних племенах, не все же спит мертвецки совесть, и чуждый нам не дремлет страх, что всем одно, вдали грядущей идем к безвестному концу, что ты, подлец, меня гнетущий, сам лижешь руку подлецу, что лопнуть можешь ты, обжора, что ты, великий человек, чьего презрительного взора не выносил никто вовек. Ты, лоб, как говорится, медный, кому все завистью полны, дрожишь, как лист, на ветке бедной под башмаком своей жены.